Мир Божий возлюбленный, O texto que nós vamos ler se encontra em Deuteronômio, мы откроем с capítulo вами 34, verso 7. книгу Второзаконие, глава 34, стих 7. É uma grande alegria poder estar com os irmãos de Samarcã e compartilhar convosco a palavra do Senhor. Я очень рад снова быть с вами, возлюбленные братья и сестры, и также делиться с вами Словом Божьим. Nos diz a palavra do Senhor: era Moisés, da idade de 120 anos, quando morreu, e os seus olhos nunca se escureceram, nem perdeu o seu vigor. Моисею было 120 лет, когда он умер, но зрение его не притупилось, и крепость в нем не истощилась. É difícil para nós imaginarmos uma pessoa de 120 anos que não tenha perdido o seu vigor. Сегодня нам сложно представить себе человека 120 лет жизни, у которого не истощилась крепость. São duas coisas que o Senhor fala acerca de Moisés nesse período de uma idade tão avançada. И чье зрение не притупилось, но именно это Бог говорит о Моисее, несмотря на его уже достаточно солидный возраст. A vista não se escureceu e nem perdeu o seu rigor. Бог говорит, зрение его не притупилось, и крепость в нем не истощилась. É quase impossível você imaginar isso num homem de 120 anos. И сегодня невозможно найти такого практически человека, в котором бы эти две вещи к 120 годам жизни еще присутствовали. Moisés estava tinha chegado no final da sua carreira, da sua vida. И Моисей подошел уже к концу своей жизни, своего хождения. Ele desejava muito entrar na terra. И он очень желал войти в землю. Ele estava às margens do Rio Jordão, nas campinas do Rio Jordão. И он находился на берегу реки Иордан, да, на холмах по эту сторону реки Иордан. E o Senhor disse a ele que ele não entraria na terra de Canaã. Но Бог сказал ему, что он не войдет в землю ханаанскую. E ele insiste com o Senhor, pedindo que o Senhor o deixasse entrar. И он все еще настаивает и просит Бога, чтобы Бог позволил ему войти в эту землю. E o Senhor disse para ele que ele não insistisse, porque ele não entraria na terra. Но Бог говорит ему, не настаивай, потому что ты не войдешь в землю. E essa cena, ela é a cena que está narrada no livro de Deuteronômio. И эта сцена, она описана в книге Второзакония. Porque depois que o Senhor diz a Moisés, quem vai entrar na terra é Josué e você não vai entrar. Потому что далее Бог говорит Моисею, ты не войдешь в землю, а в землю войдет Иисус Навин. Humanamente, parece até que Deus estava sendo injusto com ele. И по-человечески мы можем подумать, что Бог был даже своего рода несправедлив к Моисею. Depois de 40 anos conduzindo aquele povo no deserto, o Senhor dizer, não vai entrar. После того, как он 40 лет водил народ по пустыне, Бог говорит ему, ты не войдешь с ними. E nós vemos que é nesta ocasião que ele reúne todo o povo nas campinas do Jordão. И мы видим, что в этот момент он собирает весь народ на равнине Иорданской. E ele vai relembrar com o povo todos os feitos do Senhor, todas as maravilhas desde que eles saíram do Egito. И он напоминает народу о всем том, о всех тех чудесах и знамений, которые Бог совершил с момента, как они вышли из Египта. E no capítulo 32 nós lemos o cântico de Moisés. А в главе 32 мы видим даже песнь Моисея. E no seu cântico, entre outras coisas, ele diz que o Senhor é justo, que o Senhor é bom e que os caminhos dele são retos. И в этой песне он говорит, что Бог благ, он верен и что пути его истинны. Mesmo sendo contrariado por Deus,
ele deu um testemunho para Israel, dizendo: ouve, pois, Israel. Несмотря на то, что Бог как бы идет ему в супротив, он все равно говорит народу: слушай, Израиль. Ele repete isso algumas vezes. И он несколько раз повторяет это. No transcorrer do livro de Deuteronômio, ele repete e ele fala da bondade do Senhor e da fidelidade do Senhor. И несколько раз в течение всей книги Второзакония он повторяет это, и он говорит снова и снова о верности Божьей, о праведности Божьей. A tendência natural na vida do homem é envelhecer, perder a força, perder a visão. И природная тенденция человека, как бы наших физических сил, мы обычно со временем, с годами мы ослабеваем, устареваем, теряем силы. Mas Moisés, no final da sua vida, não perdeu nem o vigor e nem a visão. Но даже в конце жизни Моисея он не утратил ни зрения, ни крепости своей. Na vida espiritual do crente, é muito comum nós vemos ao longo da jornada o crente perder o vigor e a visão. И в жизни верующих людей мы очень часто видим, что с течением времени люди теряют как зрение, так и духовную крепость. E nós sabemos que no homem de 120 anos, ele ter vigor e a visão clara é um milagre. И мы знаем, что если человеку 120 лет, и у него еще крепкое зрение и крепкие силы, то это, по сути, чудо. Mas a nossa salvação é um milagre. Но наше спасение, оно чудо. Cada dia de pé na presença do Senhor nesse deserto é um milagre. И в пустыне этого мира каждый день в присутствии Божьем – это чудо. Nós no deserto temos que ser sustentados pelo pão vivo que desceu do céu. И в пустыне нам нужна эта поддержка, это пропитание живого хлеба, сходящего с небес. Nós temos de continuar bebendo a cada dia da água da vida. Нам нужно продолжать с каждым днем пить от воды жизни. Nós precisamos de saber que aquele que nos chamou é aquele que nos mantém fortes, vivos, firmes e constantes na obra do Senhor. И нам нужно знать, что тот, который нас призвал, именно Он даст нам силы быть верными, быть крепкими и постоянными в работе Божьей. Nós precisamos de lembrar do início da jornada de Moisés. Мы должны вспомнить начало хождения Моисея. No seu encontro com Deus. Момент, когда он встречается впервые с Богом. Quando ele viu a sarça que ardia e não se consumia. Когда он видит куст, горящий, но не сгорающий. E ali, quando o Senhor o chamou, ele confessou uma coisa ao Senhor. И когда Бог призывает его, Моисей говорит Богу, исповедуется пред ним. Ele disse para o Senhor: quem sou eu para que vá a Faraó? Он говорит: кто я, чтобы мне идти к фараону? E o Senhor disse para ele: eu sou. И Бог сказал Моисею: я есть сущий. Quando ele estava conhecendo o Senhor, ele perguntou: qual o seu nome? E o Senhor disse: eu sou. Потому что Моисей в тот момент, он спрашивает: Боже, как ему имя, что мне сказать народу? И Бог говорит ему: я есть сущий. Essa é a verdade que estava presente na vida de Moisés no final da sua jornada. Это было той же самой истиной, которая присутствовала в жизни Моисея в самом конце его пути. A mesma verdade. Quem sou eu e eu sou. Та же самая истина. Кто я и я сущий. É por isso que Moisés vai dizer ao povo que o Senhor é a minha força. Поэтому Моисей и говорит народу: Господь, сила моя. É por isso que no seu cântico ele vai enaltecer o nome do Senhor, dizendo que o Senhor é tudo. Поэтому в песне своей, в главе 32, Моисей, он превозносит Бога и говорит: Бог, Он все. O Senhor é a nossa porção, o Senhor é a nossa vitória.
Бог есть наша часть, Он наша победа. E vejam, irmãos, como Moisés estava forte. И посмотрите, насколько крепким был Моисей. Aos 120 anos, o Senhor disse que era para ele subir ao monte sozinho. 120 лет Бог говорит ему, взойди на гору один. E lá do cume do monte, o Senhor pôde mostrar a ele toda a terra prometida. И он взошел на гору, и Бог с этой горы показывает ему всю обетованную землю. Esse é o milagre. И это чудо. Homem de 120 anos, ele não subiu o monte carregado por ninguém, não. Что человек в свои 120 лет, он не взошел на гору, его не несли на носилках. Ele subiu com as suas forças. Он забрался на эту гору своими силами. Mas essa força era um milagre que Deus estava operando na vida dele. Но эта сила была чудом, которое Бог совершал в его жизни. E era isso que ele entendeu no início do seu chamado. И это было именно тем, что он понял в самом начале своего призвания. É quem sou eu? Он понял, кто я. Mas quem sou eu? Mas o Senhor é. Кто я? Но Господь, Он есть, Он сущий. O servo de Deus precisa de entender isso ao longo da sua vida, ao longo da sua jornada. И в tечение нашей жизни, как верующих, мы должны понять это. A palavra de Deus nos chama para sermos firmes, constantes, sempre abundantes na obra do Senhor. И Слово Божие призывает нас быть твердыми, постоянными и всегда избыточными, трудясь для Господа. Mas o apóstolo Paulo, quando ele fala da ceia em 1 Coríntios capítulo 11, Но в первом послании к Коринфянам в 11 главе, когда Павел говорит о вечере Господней, ele fala de algo que não deveria acontecer na vida da igreja. он говорит о одной вещи, которая не должна происходить в жизни церкви. Mas que nós vemos na vida de muitos irmãos. Но мы, к сожалению, видим это в жизни многих братьев и сестер. Ele assim, há entre vós muitos fracos, doentes e que dormem. В стихе 30, 11 главы он говорит, оттого многие из вас немощны и больны, и немало умирает. Moisés não chegou aos 120 anos fraco, doente e nem dormindo. И Моисей, он не дожил до своих 120 лет немощным или больным, или даже умирающим. Como é comum nós vermos o crente perder o discernimento. Очень часто мы видим, что верующие не теряют развлечения, Fica cego, perdeu o discernimento das coisas do Senhor. они духовно слепнут, они не различают уже вещей Божьих. Mas o segredo que Moisés descobriu para ser firme, constante e abundante na obra do Senhor, Но секрет, который открыл для себя Моисей, чтобы быть твердым и изобильно трудиться в работе Божьей, para não perder o vigor, para não perder o discernimento, для того, чтобы не потерять эту крепость, не для того, чтобы не потерять это развлечение, foi repetir para o Senhor a cada dia: quem sou eu? он говорит, я буду повторять пред Господом каждый день, кто я, Господи. Na obra do Senhor não tem lugar para nós confiarmos em nós mesmos. В работе Божьей нет места самоупованию, то есть самодостаточности. Depois de muitos anos à frente daquele povo, После того, как он провел много лет во главе народа Божия, depois de muitas experiências vividas, после того, сколько переживаний, после скольких переживаний, которые они пережили с Господом, Moisés continuava entendendo que ele não era nada, mas o Senhor era tudo. Моисей, он продолжал понимать, что он есть ничто, но что Господь есть все.
Ele terminou a vida com o mesmo vigor quando ele começou na obra do Senhor, quando ele foi chamado para a obra do Senhor. И он в конце своего духовного пути, он имел те же самые силы, ту же самую крепость, с которой он начал свое хождение. Esse é o segredo da nossa caminhada, da nossa jornada. Это и есть секрет, в этом и есть тайна нашего хождения с Богом. Nós vemos isso continuamente na vida de Moisés. И мы видим это постоянство в жизни Моисея. Quando, em determinado momento, o Senhor se entristeceu com o povo, Когда в один из моментов Бог, он как бы его сердце скорбит о народе. e disse ao povo: Eu não irei mais convosco, eu vou enviar o meu anjo. И Бог говорит, я уже не пойду перед вами. Вместо этого я пошлю своего ангела. Moisés disse para o Senhor: Se o Senhor não for conosco, não nos faça subir daqui. И Моисей, он вступается за народ, он говорит, если ты не пойдешь перед нами, то не выводи нас. O segredo da vitória é o Senhor presente na nossa vida. Секрет победы, он в присутствии Божьем в нашей жизни. O segredo da vitória é sabermos que cada dia Ele vai nos fortalecer e nos sustentar. Секрет победы в том, что мы знаем, что Бог с каждым днем поддержит и укрепит нас. O segredo de não perder a visão И секрет в том, что наше зрение не притупится. é saber que nós precisamos de viver o milagre de ver com os olhos da fé. Он в том, чтобы мы должны жить чудом, мы должны видеть очами веры. É Deus mostrar, não é o que eu vejo, é o que Deus mostra. Бог должен показать. Не то, что мы видим, но Бог показывает. É o que Deus me faz ver. То Бог нам показывает, Бог дает нам увидеть. E isso deve permanecer na nossa vida, inclusive quando Deus nos contraria. И это видение должно продолжать быть в нашей жизни, даже в те моменты, когда нам кажется, что Бог нам противоречит, да? Quando Deus disse: Você não vai entrar. Когда Бог, например, говорит Моисею, ты не войдешь в землю. Quem vai entrar com o povo na terra é Josué. Тот, кто войдет с народом в землю обетованную, это будет Иисус Навин. Ele podia ter dito: Senhor, o Senhor não é justo, o Senhor não é bom. И Моисей мог бы даже сказать, Господи, ты такой несправедливый, какой ты благой Бог после этого. Mas ele reuniu o povo para dizer: O Senhor é justo e o Senhor é bom. Но нет, он собирает народ, и он говорит, Бог, он верен, Бог, он праведен, он благ. O servo de Deus tem de saber isso. Ele é o Senhor. И слуга Божий, он должен знать, понимать это. Бог есть Moisés Господь. falou isso no seu cântico, no capítulo 32. И в главе 32 Моисей говорит именно об этом в своей песне. Ele é o Senhor e quando ele me contraria, ele continua sendo bom. Он есть Господь. И когда он говорит что-то, что идет против моей воли, он все равно Господь. Ele continua sendo justo. И он все равно благ, и он все равно праведен. E o Senhor mostrou para Moisés o quanto ele era bom e o quanto ele era justo. И Бог показал Моисею, насколько он был благ, и насколько Бог был справедлив. Porque o Senhor subiu o monte com ele. Потому что сам Бог, он взошел на эту гору вместе с Моисеем. Ele não subiu sozinho. Моисей не взошел один. E quando ele chegou no cume do monte, И когда он зашел на вершину горы, o Senhor mostrou a ele toda a terra. Господь показал ему всю землю. Mas os limites que estão descritos aqui, os limites da terra que estão descritos no capítulo 34, Но границы земли, которые описаны в этой 34 главе, o homem, com a sua vista, sem outros recursos, ele não é capaz de ver. человек своими собственными ресурсами, он не способен увидеть. Mas quando o Senhor está conosco, Но когда Господь с нами,
e os nossos olhos não se escureceram, и наши очи, наше зрение не притупилось, e a fé está viva no nosso coração, и вера, она жива и горит в нашем сердце. o Senhor nos faz ver o invisível. Бог показывает и дает нам видеть невидимое. E foi isso que o Senhor fez com Moisés. И именно это Бог и сделал с Моисеем. A palavra do Senhor diz que aquele que permanecer até o fim, И Библия говорит нам, что пребывающий же до конца, претерпевший до конца, será salvo. спасется. Paulo diz que a coroa da justiça está preparada para aqueles que acabarem a carreira. И Павел говорит, что венец правды уготован для тех, кто дойдут по этому пути до конца. Não é para quem enfraqueceu, não é para quem ficou cego no meio do caminho. Не для тех, кто ослаб, не для тех, кто утратил зрение на полпути, Mas é para aquele que permaneceu firme na presença do Senhor, na dependência do Senhor. но для тех, кто остался, прибыл твердым в зависимости от Господа. E essa é a nossa luta hoje, И именно за это мы и боремся сегодня, para permanecermos fortes, чтобы нам остаться твердыми, para não perdermos a nossa visão, чтобы наше зрение не притупилось, o nosso discernimento, чтобы наше развлечение не иссякло, e de podermos viver o milagre de vermos aquilo que Deus quer nos mostrar. и чтобы мы каждый день могли жить чудом того, что Бог желает нам показать, E vivermos da dependência da direção do Senhor. и чтобы мы жили всегда в зависимости от руководства и направления Божьего. E de sabermos que por mais experiência que tenhamos com Ele, é Ele que é o Senhor. И знать, что, несмотря на многочисленные переживания, которые мы имеем с Ним, Он Господь. Que o Senhor possa nos abençoar И Господь да благословит нас. e nos sustentar a cada dia И с каждым днем да поддержит нас, para terminarmos a nossa carreira чтобы мы завершили наш путь, нашу карьеру духовную, como Moisés terminou a carreira dele, так же, как закончил свой путь Моисей. com a mesma fé, Той же самой верой, com a mesma esperança, с com a той же mesma самой, força, с той же самой надеждой, с той же самой крепостью, discernindo as coisas do Senhor, различая вещи Божьи, sabendo sempre и всегда знаем, que o Senhor é bom, é justo e fiel. что Бог благ, что Он справедлив, и что Он верен. E Ele é poderoso para guardar a nossa herança. И Он силен, чтобы сохранить до конца наше наследие. Bem, que o Senhor nos abençoe e que a igreja de Samarcã seja uma igreja saudável, de gente forte e de gente com visão, com discernimento. Аминь. Господь да благословит всех вас, да благословит братьев и сестер в этом регионе, чтобы это был народ, чье зрение не притупится, и чья крепость, она останется до конца. Amém. Аминь.